Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. С вами Радайкин Максим. И я, Борис Марцинкевич. Всем добрый день. Лето – пора накоплений электроэнергии. Замглавы Минэнерго Конюшенко: мощности накопителей энергии в России будут увеличены на 350 мегаватт. 100 мегаватт мы планируем ввести в Крыму и 250 мегаватт на территории Краснодарского края. Вопрос был задан на фоне рефлексии на перебои с поставками электроэнергии в Краснодарском крае в прошлом году. Борис Леонидович, это все, конечно, хорошо, но с каких пор у нас мощности накопителей электроэнергии измеряют в мегаваттах? Это вроде их в данной единице измеряют мощность генерации электроэнергии, или я что-то путаю? Ну, физику никто не отменял. Накопитель энергии – это аккумулятор. Накапливает он энергию. Энергия измеряется в киловатт-часах. Тут школьную физику, если кто-то забыл, позволю себе напомнить. Вы, многоуважаемые зрители и слушатели, электроэнергию оплачиваете за израсходованные вами киловатт-часы. И эту же энергию накапливают накопители энергии, даже если они называются не грустным словом аккумулятор, а модным словом накопитель, они все равно накопители энергии. Господин заместитель министра энергетики предлагает некую другую единицу и говорит не о установленной емкости, а о установленной мощности. Если мы говорим о мощности аккумулятора, это процесс, именно процесс динамичный, количество электроэнергии, которое он за определенное время этот аккумулятор способен выдать. Если речь идет о 350 мегаваттах, это значит, что будут поставлены батареи, которые в течение часа могут выдать накопленную ими ранее энергию в количестве 350 мегаватт в час. Все. То есть это динамика, показатель динамики, показатель скорости работы системы. Значит, в течение часа ранее запасенную, ранее выкраденную, так скажем, объем электроэнергии накопители выдадут в объединенную сеть. Мощность они ничего не генерируют. На мой взгляд, делается это не просто так, а с тем, чтобы у тех, кто его слушает и не вспоминает школьный курс физики, возникло впечатление, что вот эта мощность систем накопления энергии – это то же самое, что мощность генерирующих электростанций. Но генерирующие электростанции электроэнергию производят, генерируют. А накопители накапливают, потом отдают. Они ничего не производят. Характеристика скорости, я не знаю, для чего она необходима нашему уважаемому министерству. В течение часа, если стоит система накопления электроэнергии, вот если мы говорим о юге, 100 мегаватт в час, значит, в течение этого часа дополнительно можно получить 100 мегаватт. Что делать через час, никто не знает. Батарея разряжена, дальше должен последовать цикл ее заряда. Вот на этом все. Ну и давайте по порядку. А что это дает? В течение часа можно получать дополнительную энергию. Если у вас возник пиковый спрос, то в течение часа за счет использования систем накопления энергии вы его можете сгладить, выдав дополнительную мощность. Ну, как-то так. Что нам этот час может дать? Что этот час может дать объединенной энергосистеме Юга? Ну, наверное, нужно спрашивать у системного оператора. То есть в течение часа можно получить дополнительную энергию, а потом перестать ее получать. И после того, как аккумуляторы разряжены, они, собственно говоря, бесполезны. Потому что если их включили по причине нехватки энергии в сети, вам из сети забрать энергию для того, чтобы перезарядить эти аккумуляторы, невозможно. Значит, сглаживание в течение 1 часа. Хорошо, они работают не на полную мощность, в течение 2-3 часов они выдают то, что у них есть. Если это разовый пик, и это дает просто какой-то люфт по времени системному оператору, чтобы разработать схему дополнительного питания за счет соседей. Если мы говорим об объединенной системе Юга, значит, электроэнергия может прийти из центрального района, из Приволжского. Но не более того, больше ничего не изменится. Что я не понимаю, может быть, я плохо искал, может быть, кто-то подскажет.
Ссылки, как общаться с редакцией, есть под каждым роликом. Можно просто в комментариях дать. Где бы посмотреть расчет тарифных последствий установки вот этих систем накопления энергии? Кто за них платит? Можно говорить, что это задание поручено Россетям. Но я не про это спрашиваю. У меня другой вопрос. Кто рассчитал тарифные последствия? Скажется это на тарифах для населения и бизнеса или не скажется? Если скажется, то как именно? Если продолжать размышлять вслух, если э, руководители нашего Министерства энергетики настаивают, а если посмотреть не только выступление господина Конюшенко, но и ряд других, если речь идет о системах накопления энергии, они говорят только о мощности и только о мегаваттах. Мне кажется, что это делается для того, чтобы, как было высказано еще одним из представителей Министерства энергетики, втиснуть программу установки систем накопления энергии в ДПМ, договора предоставления мощности. Если кто-то не в курсе, напомню, что мы, оплачивая электроэнергию, оплачиваем не только киловатт-часы, но и ту самую установленную мощность. Мы платим компаниям, владеющим электростанциям, за то, что их электростанции в любой момент готовы предоставить нам электроэнергию. Не только те генераторы, которые работают в сети, но и те, которые находятся в так называемом горячем резерве. Горячий резерв – это выдача мощности на 100% в течение 45 секунд. То есть, если мы говорим о котле, вот он под всеми парами, просто вода не вскипает, пар не идет на турбину, но как только от диспетчера придет команда, что необходимо дополнительный объем энергии, она не включится. Понятно, что за такое удовольствие, конечно, надо платить. Тут с этим никто не спорит. Договора предоставления мощности – это целая программа, разработана она специалистами команды выдающегося энергетика Анатолия Чубайса, который говорил о том, что как только состоится либерализация российской электроэнергетики, в нее потоком хлынут крупные частные компании, инвестирующие. Внешне это именно так и выглядело. Хлынули, построили, действительно, есть в статистике видно, когда они пришли, когда они стали вкладываться. Но я бы тоже хотел так вкладываться, потому что ДПМ рассчитан на то, что вне зависимости от того, как работает моя электростанция, в течение 15 лет инвестиции ко мне вернутся. Вот если мы с вами, Максим, решили открыть обувную фабрику, купили недвижимость, поставили станки, а наши ботинки никто не покупает, мы прогорели и все. А тут вне зависимости. Покупают ботинки, не покупают ботинки, нам деньги несут. Хороший бизнес, но почему-то возможен только в электроэнергетике. Зачем в таком случае нужны эффективные частные собственники, если деньги им гарантирует возврат правительства? Гарантирует правительство, а повышенные платежи идут со всего рынка, то есть со всех потребителей. Я тоже хочу давать гарантии кому-нибудь, кто будет работать сам, а я буду ничего не делать. Неплохой такой вариант, на самом деле, получается. Еще раз. Вне зависимости от работы электростанции, инвестиции возвращаются за 15 лет. Можете посчитать годовой процент, что-то около 7 получается. Гарантия на возврат инвестиций дает правительство, деньги собираются с рынка, с конечных потребителей, с нас с вами. Если вот эта риторика, подчеркнутая в каждом выступлении, что система накопления энергии – это мегаватты, видимо, да, желание втиснуть систему накопления энергии в программу ДПМ, понятно, в течение 15 лет деньги в них вложенные должны вернуться. Но поскольку по неизвестным причинам выбор сделан в пользу литий-ионных батарей, у меня возникает еще один детский вопрос. У литий-ионных батарей срок годности 10 лет. Мы 15 лет будем за них возвращать деньги. Что-то в моей логике не очень понятно. То есть через 10 лет никто не гарантирует, что эта система накопления энергии будет продолжать работать, что ее не выбьет из-за множественных циклов зарядок-перезарядок какие-то ячейки придется менять, мы все равно платим. Вот она полностью пришла в негодность, ее надо менять, ну как это тогда? Вопросов больше, чем ответов, мне так кажется. Профильное министерство говорит о системах накопления энергии не в киловатт-часах, а просто в мегаваттах. Профильное министерство энергетики прилагает усилия для того, чтобы установка систем накопления энергии вошла в ДПМ-программу.
Ну, наверное, я что-то не понимаю. Наверное, мне физику как-то неправильно преподавали. Что касается севера, объединенной энергосистемы Востока, если уж точнее, то здесь у меня еще больше вопросов. Да, там нарастает энергодефицит. Спрос на электроэнергию, благодаря усилиям Министерства развития Дальнего Востока и Арктики, стараниями полномочного представителя президента в округе, действительно растет, действительно появляются новые и новые предприятия, действительно не хватает электроэнергии. Если в России, допустим, в 2024 году спрос на электроэнергию рос на 1,5%, там на 3%. Не хватает. Был проведен конкурсный отбор мощности. То есть Министерство энергетики, исходя из рыночных реалий, разрабатывает условия для строительства новой электростанции. Были предложены на конкурсный отбор 2 угольных электростанции в нашем Преамурье. На них никто не пришел. Если посмотреть, какие цены разработало Министерство энергетики, и пересчитать стоимость установленной мощности мегаватта в рублях, очень нехитрые действия показывают, что цены были предложены в 2 раза выше, чем при строительстве атомной электростанции Аккую в Турции. За рубежом атомная электростанция в пересчете стоимости мегаватт-часа в 2 раза дешевле, чем было предложено для наших энергетических компаний на Дальнем Востоке, при этом электростанция угольная. И никто не пришел. Причина, если судить по ответам руководителей энергетических компаний на вопросы различных информационных агентств, денег мало. Джентльмены, вам не кажется, что мы делаем что-то не то? Что 35-й ФЗ, Федеральный закон об электроэнергетике, окончательно сковал развитие России? Может быть, пора пересматривать какие-то условия? Но с энергодефицитом что-то нужно было делать, и провели конкурсные отборы мощности на строительство солнечных ветряных электростанций. Здесь все в порядке, победители есть, сроки заявлены, начнут строить. У меня вопрос. Если на Дальнем Востоке, в Хабаровском крае, допустим, предположим, все в порядке с электроэнергией, я как инвестор построил завод, у меня горят все лампы, жужжат все станки, вообще все прекрасно, но температура в цеху минус 30, потому что январь. Мой завод точно будет работать? Мне казалось, что в климатических условиях России проводить конкурсные отборы мощности на строительство солнечных электростанций, ветряных электростанций, гидроэлектростанций, атомных электростанций без решения вопроса о генерации тепловой энергии вообще не имеет смысла. Если вспомнить, что в Дальневосточный федеральный округ входит 13 субъектов федерации, ну, давайте представим, что где-нибудь в Певеке работает солнечная электростанция, в городе светло. Кому от этого легче? Получается, что здесь установка систем накопления энергии сбалансирует более или менее работу солнечных и ветровых электростанций, которые предстоит построить на случай климатических отклонений. В Европе с ними хорошо знакомы. Есть такое понятие, как черный штиль, тучи на небе и нет ветра. Такое бывает. Кто-то должен подстраховать, и вот здесь система накопления энергии возвращает в систему ранее накопленную энергию. Не генерирует, возвращает то, что уже забрало. В течение часа. А дальше что? А если штиль будет 2 дня? В Европе в одну из холодных зим возникло еще одно определение. Черный морозный штиль. Зима. Отрицательная температура воздуха, тучи на небе, нет ветра. Что тогда? Кто тогда должен помогать балансировке системы? Не только электрической, но и тепловой энергии. Я понимаю, что Министерство энергетики за генерацию энергии тепловой отвечает только в случае тех объектов, где идет комбинированная генерация. То есть, если электростанция вырабатывает одновременно электрическую и тепловую энергию, да, она в ведении Министерства энергетики. Если генерации электрической энергии нет, то есть, если это просто котельная, это уже ведение Министерства строительства и ЖКХ. Департамент ЖКХ в Министерстве строительства, штатное расписание 35 человек. Страна небольшая. Вы всерьез считаете, что вот эти 35 человек могут как-то сбалансировать тепловую генерацию в России?
Мне кажется, это некие попытки латать дыры. Будут построены солнечные электростанции, потом на Министерство ЖКХ Приморского и Хабаровского края будут масса вопросов, что делать с тепловой генерацией. И к прекрасным, замечательным, зеленым, насквозь на просвет солнечным ветровым электростанциям придется достраивать угольные котельные. Мы это для чего делаем? И система накопления энергии на 250 мегаватт мощности в условиях Дальнего Востока, ну, как бы это помягче сказать, не очень понятен сам выбор технологии. Системы накопления энергии есть не только литий-ионные, но и ванадиевые, и с железом уже работают. И недавно прошла новость, что в Китае умудрились создать систему накопления энергии на угле. Уголь используется в качестве одного из полюсов. Но мы решили, что это литий-ионный. А тендер был? Кто-то предлагал разработки? Не было. Если отойти от формализма, то понятно, что вот это новинка сезона системы накопления энергии на литий-ионных батареях, они стыкуются с программами строительства Росатомом гигафабрик, которые будут производить те самые ячейки. Ну, тогда совсем простой вопрос. Если всем этим занимается Росатом, ну, тогда надо честно сказать, это росатомовская тема. Росатом будет придумывать, как что делать. Но у нас Министерство энергетики отдельно, Росатом отдельно. Не установлены, так скажем, референтные блоки. То есть было принято решение, в прошлом году оно прозвучало, начинаем с юга. Ставим систему накопления энергии, смотрим, как они работают, потом стараемся учесть все ошибки и расширить программу на всю территорию России. Это было завершено. Кто-то уже проверил, как что работает, сколько циклов зарядов, разрядов будут выдерживать эти системы накопления энергии на юге. Но климатические условия, в которых им предстоит работать на Дальнем Востоке, совершенно другие. Я понимаю, что Крым и север Хабаровского края – это приблизительно одно и то же, если вы говорите только об электрической энергии. А если вы говорите о системах накопления, то здесь важна среднедневная температура, она разная. Вдруг будут отклонения от, так скажем, нормативных показателей литий-ионных батарей при минус 30, минус 40 на улице. Кто-нибудь проверял? Нет. Но уже все хорошо. Мы уже строим солнечные электростанции в Еврейской автономной области, ветровые электростанции в Приморье, и уверяем, что этим мы сбалансируем энергосистему Дальнего Востока. Давайте, во-первых, уберем прочь слово «Дальний Восток», потому что Амурская область, Приморский, Хабаровский край и Еврейская автономная область – это Преамурье. Все, что севернее, если не считать южной и центральной частей Якутии, это так называемый ТИТЭС, технологически изолированная территориальная энергосистема. Они ни с чем не связаны, ни с кем не связаны. Если посмотреть на площади тех областей, которые не входят в объединенную энергосистему Юга, в объединенную энергосистему Востока, простите, ну, давайте посмотрим. Якутия, Чукотка, Камчатка, север Хабаровского края, Магаданская область целиком. Вот это мы называем почему-то объединенной энергосистемой Востока. Ну, она приамурская. Ну, давайте правде в глаза смотреть. Либо давайте еще раз поменяем состав Дальневосточного федерального округа, придумаем еще какое-то название для 4 регионов. Для Якутии, Магаданской области, Чукотки и Камчатки. Либо перестанем говорить, что это для Дальнего Востока. Одно из двух. Мне кажется, что здесь какое-то недопонимание, неправильная оценка того, что для России по-прежнему генерация тепловой энергии важнее, чем генерация электрической энергии. Я не просто так употребляю слово «важнее», потому что если посмотреть, как используются первичные энергетические ресурсы в России, уголь, газ, все, что работает в качестве топлива для дизельных электростанций, мазутных электростанций, 2/3 этих природных энергетических ресурсов внутри России используются для генерации тепловой энергии. Она важнее.
Но у нас нет ведомства, которое бы отвечало за тепловую генерацию. У Министерства энергетики рамки, я уже сказал, если на объекте одновременно генерируется электрическая энергия, да, здесь есть с кого спросить, есть Министерство энергетики, оно внимательно следит за подготовкой к отопительному сезону и так далее, и так далее. Если это чисто тепловая мощность, то непонятно, с кого спрашивать. С разнесчастного департамента ЖКХ в составе Министерства строительства в количестве 35 человек. У нас плотность населения по-разному бывает, но если плотность сотрудников департамента ЖКХ посчитать на территорию России, получится 2 миллионных человека на квадратный километр. Маловато будет. Разумеется, в этих условиях все, что могут сотрудники департамента сделать, это приезжать в наши субъекты федерации и объяснять, что всю ответственность надо взять на себя. Может быть, надо прислушаться к голосам экспертов, которые говорят о том, что необходимо восстанавливать Министерство ЖКХ. С учетом климата в России, вот это министерство одно из самых важных. Оно обеспечивает не только уровень жизни, оно обеспечивает физическую выживаемость. Если Министерство ЖКХ Якутской Республики будет работать спустя рукава, у него в январе население закончится. В общем, вопросов больше, чем ответов. А измерение установленной мощности, установленной емкости, ведь на самом деле, систем накопления энергии, в мегаваттах, на мой взгляд, это некий нонсенс и не очень понятны цели, с которыми педалируют именно вот эту характеристику. Борис Леонидович, большое спасибо за комментарии, друзья. Подписывайтесь на наш канал в Макс, подписывайтесь на наш канал Telegram, ссылки будут в описании и закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект, чтобы мы и дальше также бодро вещали на всех площадках без монетизации и исключительно благодаря вашей финансовой поддержке на спонсор.ру. Спасибо, до новых встреч. Не забывайте распространять наши ролики в доступных вам социальных сетях. Это тоже большая поддержка нашему каналу. Спасибо.